Желаю вам радостно провести этот день. И если хотите знать о человеке все, подписывайтесь на канал. С вами Словарь жестов. Как читать мысль без слов? Психоанатомический словарь нужен для расшифровки дальнейших жестов. Мочки ушей, сексуальные фантазии и эротизм. Мочка правого уха соответствует эротизму. Без помощи последнего инстинкт продолжения рода обладал бы такой же побудительной силой, как чайная ложка касторки. Мочка левого уха, как и полагается, символизирует сексуальные фантазии. Такие представления – это не просто игра воображения, в процессе которой перед мысленным взором проносится несколько расплывчатых образов. Благодаря наличию объекта сексуальных фантазий, указанный процесс содержит в себе по-настоящему взрывную энергию. Сексуальные фантазии обладают необычайной силой. Они могут низвести реальность на уровень паршивого фантастического романа и спровоцировать удовольствие от потрясающего оргазма, заставившего летать по кругу сами буквы в благородном слове гедонизм. Поставьте лайк, если больше узнали о мочках ушей. Далее расскажу про мышцы ноги, что они символизируют. Всех благ, дорогой зритель, узнаем о человеке все.